Вітаю вас в ефірі першого національного «Про Головне» – програма, що робить події зрозумілішими. Чи вигідно на території України видобувати сланцевий газ? Як це може вплинути на екологію країни? І чи може країна завдяки цьому проекту стати більш енергетично незалежною? Говоримо про це з міністром екології та природних ресурсів Олегом Проскуряковим. Вітаю вас! Добрий вечір. Олег Альбертович, люди часто чують, Україна на порозі видобутку сланцевого газу. Ну, і часто небагато хто розуміє, що це власне таке, звідки цей сланцевий газ беруть, яка технологія видобутку і як це зачіпає безпосередньо людей. Ну, сланцевий газ он нічим не відрізняється від от звичайного природного газу по своєму составу. Просто він зберігається в більш плотних колекторах. Для його добичі необхідний гідророзрив. именно тот процесс, который более всего тревожит экологические организации и население тех регионов, где планируется разведка и добыча этого газа. В принципе, технология практически ничем не отличается для того, чтобы пробурить и добыть скважину на сланцевый газ, необходимо также пробурить вертикальную скважину которая идет, которая бурится, как и на традиционные углеводороды. Та же самая технология, мы постоянно ее используем. Единственное тут новшество – это горизонтальное бурение и применение гидроразрыва. Но мы понимаем, что водоносные горизонты находятся все до километра, которые идут на водоснабжение населенных пунктов и нашей промышленности. А гидроразрыв в условиях Украины будет происходить на глубине больше 3000 метров, поэтому мы понимаем, что даже чисто физически те химические вещества, которые используются при гидроразрыве, они никоим образом не могут попасть в водоносные горизонты. И надо учитывать также то, что эта смесь, которая используется для гидроразрыва, она на 99% состоит из воды и песка, и только на до 1% из химических веществ, которые используются в этой смеси. Но это те 5-6 компонентов, которые используются в производстве бытовой химии, которой мы пользуемся постоянно, и в производстве пищевых продуктов. Так что на этот счет население тоже может быть спокойно. И все эти вещества, которые будут использоваться при гидроразрыве, это будет открытая информация, Компании, которые будут вести и использовать эти технологии, они будут оприлюднивать эту информацию, те вещества, которые используются. Это будет достоянием, скажем так, общественности, и она будет знать, це что наше... используется и как. Це это наша умова, я хочу точно тому що Что раньше, да, за комерційного да. видобутку, это было секретом, как с Нет. Якраз нет сейчас учитывая, действительно, что населения страны, экологической организации, и мы, как министерство, тоже, как контролирующий орган, мы не то, что, скажем так, озабочены, мы понимаем те риски, которые могут быть, и мы хотим понимать, какие они могут быть, и минимизировать их. І поэтому ми настояли на тому, щоб ця інформація була доступна для общественності? Ми ще повернемось до цього. Давайте поговоримо про ситуацію в світі з видобутком сланцевого газу. Ну, багато пишуть і вживають термін «сланцева революція е, взагалі, чому до цього прийшли у світі? Невже традиційних покладів блакитного палива не вистачає? Власне, Україна. Ну, на якому етапі цієї революції входить в проєкт? Чи немає зараз спаду зацікавлення сланцевим газом у світі? Никакого падения интереса к разработке и добыче сланцевого газа в мире нету. Наоборот, он только растет. И Украина сейчас именно находится в том состоянии, в каком находились Соединенные Штаты в конце 90-х годов, когда перед ними стоял выбор диверсификации потоков энергоносителей. Они были также импортозависимы от поставок энергоносителей. И их промышленность не выдержала тех высоких цен, которые были на тот момент. И они были вынуждены искать альтернативные источники, как энергоносители, так и самой энергии. Мы же сейчас находимся точно на таком же пути. Мы прекрасно понимаем, что тот невыгодный контракт, который подписан газовый с Россией, наша промышленность не выдерживает. Особенно энергоемкая. Это химическая промышленность, промышленность металлургическая. Вообще вся тяжелая промышленность, которая зависит от поставок и цены на газ. Поэтому и сейчас, и ставится задача президентом Украины, и мы ее обязаны выполнять, это импортозамещение, это поиск альтернативных источников энергоносителей и энергии. И газ – это один из этих источников, который поможет, и я уверен, даст возможность стать Украине энергонезависимой. Україна є частиною Європи. Чому в старому світі не так активно видобувають сланцевий газ? За останніми повідомленнями, деякі країни навіть відмовляються, хоча початково вони планували у себе видобудувати. Є питання лобірування інтересів. Страни Восточної Європи, які завісими більше ніж страни Западної Європи, від поставок російського газу. Естественно, у них не так идет развитие этого процесса развития сланцевого газа. Страны Западной Европы, и уже мы знаем, что Европейский парламент принял директиву о разрешении разработки и добычи сланцевого газа на территории Евросоюза. А пример Польши, в которой сейчас уже по последним данным начали еще пока только опытную разработку и добычу сланцевого газа. Да, объемы небольшие, но технологии не стоят на месте, и поляки, наши непосредственные соседи, и которые граничат с тем регионом западным, где планируется разработка и добыча сланцевого газа в Украине, они это начали, они это понимают. И Теж хочуть дифферсифіцірувати всі ці потоки енергоносителів і стати енергонезавісними. Така ж задача поставлена перед нами президентом, і ми її будемо виконувати. Чому вітчизняні зелені вони так стурбовані цим проєктом? Не вже там теж відбувається лобіювання? Чи, ну, є певні, певні стурбованості через технологію гідророзриву, про що ви сказали, ну і власне от, про е, різницю в водоносному шарі і шарі, де буде видобуватися сланцевий газ. А чи не не, не ризику потрапляння все-таки цих речовин у водоносні шари? Хороший вопрос. Смотрите, наверное, фактор лоббирования исключать нельзя. Но хочу, я уже не раз это говорил, повторить, что подписание соглашения о разделе продукции – это не начало разведки и добычи сланцевого газа на территории Украины, как в восточном, так и в западном регионах. Это документ, который определяет экономические, юридические, экологические отношения между государством и инвестором. После подписания договора о разделе продукции будет подписание операционного соглашения между инвесторами. То, что вчера произошло в Голландии в присутствии премьер-министра Украины Николая Яновича Азарова что мы подписали договор операционных договор с компанией Shell. После этого будет разрабатываться проект разработки, разведки месторождения сланцевого газа. Будут проведены подготовительные работы. Будет проведен экологический аудит общественный, государственный, при необходимости международный. И только когда мы поймем, что работы, которые планирует делать инвестор, не будут нести никакой экологической угрозы окружающей среды и попаданию вредных веществ в водоносные горизонты, только тогда этот проект будет согласован, причем он также будет согласовываться и с органами местного самоуправления. Общественность также будет э, иметь доступ к этому. И те же общественные экологические организации. Вот на этом этапе мы должны уже вступать в диалог. Мы должны тогда контролировать эти все вопросы. Министерство также никоим образом не будет стоять в стороне от этого. Плюс еще по условиям мониторинга в районе, где будет вестись разведка и добыча сланцевого газа, будут пробурены э, наблюдательные скважины, для того, чтобы контролировать изменения в составе воды, для того, чтобы мы понимали, что технология не нарушается. Также будут делаться замеры атмосферного воздуха. Поэтому будет постоянный мониторинг со стороны министерства. А по поводу возможности попадания, главное соблюдать технологию. Потому что любая жизнедеятельность человека наносит вред окружающей среде. И если мы На будь-якому проводстві не будемо соблюдати технологію, ми проведемо якимсь екологічним послідствам. Тобто, я так розумію, що держава, вона і під час реалізації цього проєкту буде здійснювати рентельний контроль за технологією видобутку. Она тобто не, буде... не тільки інвестор несе відповідальність, нет, а і держава нет, теж це контролює. Вона буде жорстко контролювати. Е, які родовища Сланцевого газу в Україні більш перспективні зараз, до розробки яких ми можемо наблизитись в притул в найближчим часом. Ну, это... Восточный регион, так называемая Юзовская площадь, Харьковская, Донецкая область, как я уже говорил, это компания Shell. В западном регионе это Олесская площадь, которая охватывает территории Львовской и Ивано-Франковских областей. Конкурс выиграла компания Chevron. Перспективы, ну по разным оценкам, понимаете, у нас еще нет достоверных как бы методик подсчета запасов но по оценкам э, западных специалистов и наших геологов то э, Юзовская площадь это порядка где-то до 10 триллионов кубических метров э, газа Олесская площадь 3-5 миллионов загальний... это такие оптимистичные загальные да, да. осинки да. обсяги а если говорить от, Ми ж хочемо стати більш енергетичними да. чи газово незалежними. Да. От візьмемо перспективу 10 років. Через 10 років який видобуток сланцевого газу можливий, якщо все піде добре? Ми повинні бути впевнені в тому, що все буде добре. Значить, період геологорозвідки, він буде продовжуватися від 3 до 5 років. Після цього, при наличні комерційного відкриття, я впевнений, що оно буде, уже будет начата промышленная добыча газа. И через 10 лет мы вполне уверен в том, что можем выйти на тот объем добычи, который нам позволит полностью отказаться от импорта российского газа. Это порядка 20 миллиардов кубических метров газа. Зрозуміло щодо території, на яких розроблятиметься сланцевий газ, як вони будуть освоюватися, і ну який компроміс тут можливий з позицією місцевих громад. Тут особливо це стосується позиції місцевих рад на заході, зокрема Івано-Франківської. Ну, Чи знайдений з ними компроміс? Який Методика розвідки, вона традиційно не міняється. Сначала будут проводиться там сейсмические, геохимические и прочие исследования. На основании этих данных, после их интерпретации, будут э, определены точки наиболее перспективного бурения скважин и проведения гидроразрыва и добычи. Поэтому я же говорю, что это где-то займет порядка 3-5 лет. По отношению к местной громаде, то когда проект соглашения, по Олеской площади был направлен в Ивано-Франковский областной совет. И в августе месяце на сессии он был рассмотрен. Сразу хочу всем сказать, что Ивано-Франковский областной совет не отказал ни инвестору, ни правительству Украины в подписании. Депутаты внесли свои предложения, порядка 23 они были учтены, рассмотрены межведомственной комиссией, они были учтены, внесены в проект угоды, и он повторно направлен на рассмотрение областного совета. В 20-х числах сентября состоится заседание. Я уверен, что здравый смысл восторжествует, и депутаты согласуют этот проект, потому что одним из главных, условий, которые поставили перед правительством и перед инвестором, что 10% продукции от части продукции, которая после распределения должна принадлежать государству, остается в распоряжении местной громады. И она уже будет распределять, как ее использовать. Деньги, вырученные за реализацию на этой Россию продукции, на рост массовой влады. Это социальные проекты, это экологические проекты, но это, это будь, даст мощнейший толчок для развития региона. Это рабочие места, это налоги, это отчисления, это бюджет. Поэтому э, просто, я же еще раз говорю, что здравый смысл должен восторжествовать. Ці 10% цей бонус, який отримує місцева громада, це власне, єдиний, єдині пільги, які вони отримують, люди, які будуть голосувати за розробку сланцевого газу на своїй території. Якщо говорити про розвиток території,